Еще одна немного странная песня, написанная где-то между часом и тремя часами ночи, с 12 на 13 апреля, где-то в темном 97 году. Помню, что был фильм «Укрощение огня», потом фильм «Рур» по Карлу Чапаку про первых железно-чугунных роботов ужасного вида. Меня слепили из фанеры и ненужного тряпья, за 100 лет до нашей эры, не потратив ни рубля. Но после выяснилось, правда, стоит в рожу мне взглянуть, сразу хочется чего-то ядовитого глотнуть. Не без ошибок идет прогресс, давайте бросим, вернемся в лес. Меня слепили из железа, а кто швы на мне варил? Он так хотел, чтобы я пел или хотя бы говорил. Но в цех ворвался Карл Чапок с полпудовым молотком, и все, что от меня осталось, отнесли в металлолом. Не без курьезов идет прогресс, давайте лучше вернемся в лес. Меня слепили из пластмассы, подключили к ЭВМ, и всем казалось, что не будет больше никаких проблем. Но детишки-шалунишки джойстик мне воткнули в бок, долго город не забудет этот виртуальный шок. Не без последствий идет прогресс, кто за, кто против, уходи в лес. Меня слепил из биомассы засекреченный НИИ, но веселый хакер Вася забурился мне в мозги. И я сбежал 6 раз, женился, хоть и сам умел рожать. Вот теперь повеселимся, вам ведь некуда бежать. Весь лес под корень сожрал прогресс, а только-только пошел процесс. Весь лес под корень сожрал прогресс, а только-только пошел процесс.